Креветки – это настоящие королевы салатов. Они такие, только попадут в миску и сразу все становится изысканным. Просто добавляешь горсть зелени, например, рукколы, несколько помидорок черри, совсем чуть-чуть оливкового масла, пару капель бальзамического соуса, несколько ломтиков пармезана и посыпаешь все это дело горсточкой тыквенных семечек. А гости уже думают, что ты 3 года учился в Париже на шеф-повара. Главное молчать и позволить креветкам делать всю работу. У меня на странице ты найдешь еще больше рецептов.